Давненько не брал я в руки шашек. Ой, то есть давненько у нас не было видео про гитарные эффекты. Здравствуйте, мои маленькие любители СТМа. Эту серию я планировал выпустить еще в прошлом году, но рад, что она выходит только сегодня. За это время я придумал кое-что интересное для улучшения программы нового эффекта. Но не будем забегать вперед, а вспомним, на чем мы остановились в прошлый раз. Эффект фленджер, набравший популярность в конце 70-х годов, открыл дорогу для еще двух эффектов, работающих буквально на таком же железе и отличающихся лишь некоторыми деталями. Если первый из них, эффект тонового вибрато, используется реже самого фленджера, то второй эффект получил гораздо большую популярность и распространение, чем его прародитель. И годами роста его популярности и вытеснения на задний план прочих модуляционных эффектов стали 80-е. Этот эффект активно применяла и популяризировала группа The Police, а позднее такие группы, как The Cure и The Smiths, а также группа Metallica, практически во всех песнях, где использовался чистый, неперегруженный звук электрогитары. Конечно же, я говорю об эффекте хорус. Не буду повторяться и рассказывать, что такое гребенчатый фильтр, как устроен фленджер, а значит и хорус, и тоновая вибрато, и как выглядит блок-схема этих эффектов. Подробный рассказ об этом уже был в видео об эффекте фленджер. Предлагаю его посмотреть. Ссылка, как обычно, в описании и закрепленном комментарии. Отличие тонового вибрато от эффекта фленджер заключается в отсутствии обратной связи и в том, что к обработанному сигналу не добавляется чистый сигнал, а значит не создается эффект гребенчатого фильтра и не появляются резонансы, только тоновая вибрация. Главным же отличием ранних хорусов от фленджера было отсутствие цепи обратной связи и большее время задержки. При этом звучание становилось менее ярким, а резонанс менее выраженным по сравнению с фленджером. За счет отсутствия обратной связи уменьшалась добротность гребенчатого фильтра, а увеличение длительности приводило к увеличению количества максимумов и минимумов и дополнительному уменьшению их выраженности. Кстати, некоторые педали с эффектом фленджер, например Boss BF2, умели звучать как хорус при выкручивании задержки на максимум, а резонанса на минимум. Интересной особенностью хоруса является простота создания на его основе стереоэффекта. В гитарных педалях для этого смешивают чистый сигнал с обработанным неинвертированным для одного канала и с инвертированным для другого. Есть более продвинутые и качественные схемы как для создания стереоэффекта, так и для самого хоруса, но о них мы поговорим позднее. Упомяну только, что увеличение длительности задержки и возвращение ручки обратной связи были первыми путями развития эффекта хорус. В видео об эффекте фленджер я уже рассказывал об интерполяции для получения дробной задержки сигнала. В тот раз мне не хватало времени довести до ума программу квадратной интерполяции, и потому я рассказал о дробной задержке на примере интерполяции линейной. Уже известный вам пользователь Автомакс в комментариях рассказал о необходимости хотя бы кубической интерполяции, и он прав. Так звучание будет гораздо более точным. Что ж, в тот же вечер я вывел формулу и доработал на ее основе программу. На картинке вы видите пример расчета сэмплов с дробной задержкой для линейной, квадратичной и кубической интерполяции. Нетрудно заметить, даже не зная истинной формы сигнала, что квадратичная и кубическая интерполяции справляются с ее прогнозированием более естественно, чем линейная. Выведенная мной формула является интерполяцией полиномом Лагранжа. Для частного случая, когда точка, относительно которой производится интерполяция, принимается за начало координат, а последующие точки берутся с шагом по x равным единице. Это решение применимо для нашего буфера, заполненного сэмплами сигнала, если мы берем значение сэмпла целой задержки за нулевую точку и вычитаем его значение из трех последующих сэмплов. Формулы для коэффициентов полинома выводятся следующим образом. Берется полином третьей степени, y от x равно ax третьей степени плюс bx квадрат плюс cx плюс d. Так как мы приняли нулевой сэмпл за начало координат, то при x равном нулю y тоже будет равен нулю, а значит и свободный коэффициент d равен нулю. При x равном единице первый сэмпл y будет равен a плюс b плюс c. При x равном 2 второй сэмпл y2 будет равен 8a плюс 4b плюс 2c. И при x равном 3 третий сэмпл y3 будет равен 27a плюс 9b плюс 3c. Мы получили систему уравнений, которую при известных y1, y2 и y3 необходимо решить относительно коэффициентов a, b и c. К счастью, это необходимо сделать всего лишь один раз, чтобы получить формулы для вычисления коэффициентов полинома. Каким способом решать систему уравнений – дело ваше, но должно получиться следующее решение. a равно 0,5y1 минус 0,5y2 плюс 1/6 y3. b равно минус 2,5 y1 плюс 2y2 минус 0,5 y3. c равно 3y1 минус 1,5 y2 плюс 1/3 y3. Осталось написать эти формулы в виде кода на C. А дальше дело техники. Подставляем известные нам сэмплы, вычисляем коэффициенты a, b и c и считаем при помощи полинома значение сэмпла с дробной задержкой. Переходим к нашей программе. Прошлого раза я изменил ее для добавления эффектов тонового вибрато и хоруса, переименовал переменные, подготовил для усложненного алгоритма хоруса и оптимизировал работу с циклическими буферами.
Оптимизация ускорила алгоритм, что было очень кстати, учитывая кубическую интерполяцию, требующую больше вычислений, чем линейная. Суть оптимизации заключается в выборе размера буфера, равного степени двойки. Тогда при любом изменении индекса элемента буфера достаточно просто наложить соответствующую битовую маску на индекс после его изменения, чтобы получить верное значение этого индекса. Маска равна размеру буфера минус единица. Ранее для этого требовалось вычислять остаток от целочисленного деления, что является более ресурсоемкой операцией. Я выбрал размер буфера 2048 элементов, что при делении на 48 тысяч дает максимальное время задержки около 42 миллисекунд. Этого более чем достаточно для модуляционных эффектов. Соответственно, маска равна 7FF в 16-ричном представлении, где это используется в алгоритме при вычислении текущего положения в циклическом буфере и при чтении необходимых для интерполяции сэмплов. Переходим к программе интерполяции. Можно выбрать один из трех ее видов – линейную, квадратичную или кубическую. Рассмотрим сразу самый сложный вариант – кубическую интерполяцию. Читаем общие для всех интерполяций нулевой и первый сэмпл, где нулевой – это сэмпл, задержанный на целую часть нашей дробной задержки. Дочитываем второй и третий сэмпл, накладываем при каждом чтении маску на индекс элемента буфера. Вычитаем из каждого сэмпла значение нулевого сэмпла, чтобы избавиться от свободного коэффициента полинома. Вычисляем коэффициенты полинома А, Б и С по выведенной нами формуле. В итоге при помощи полинома третьей степени вычисляем необходимый нам сэмпл с дробным индексом и не забываем прибавить к нему свободный коэффициент. Пару формул я преобразовал для уменьшения количества действий и для избавления от возведения в степень. Все во имя ускорения вычислений. Скорость выполнения алгоритма равна 130, 153 и 188 тактам для линейной, квадратной и кубической интерполяции соответственно. Из старых заметок я вижу, что до оптимизации обращений к циклическому буферу максимальное время равнялось 280 тактам. Вот она сила оптимизации. А эта доработка необходима для режима вибрато. В этом случае входной сигнал умножается на 0 и в формировании выходного сигнала не участвует. Программа готова и уже выложена на Boosty. Весь дополнительный контент доступен там совершенно бесплатно, а поддержка автора исключительно на ваше усмотрение. Благодарю подписчика по имени Владимир за целевой донат на сборку стационарного компьютера. Мой 12-летний ноутбук уже с трудом рендерит длинные видео, и приобретение нового компьютера становится все более актуальным. Теперь можно послушать примеры звучания нашего хоруса и вибрато. Это еще не все примеры звучания, досмотрите видео до конца. А теперь вернемся к предыдущему видео и к моим обещаниям. В прошлом видео я спроектировал полную схему нашей педали и собрал на ее основе макетную плату. И судя по просмотрам, YouTube почему-то не захотел его продвигать, и вы, скорее всего, его еще не видели. Это легко исправить. После просмотра этого видео вы можете посмотреть или пересмотреть прошлую серию, поставить лайк и написать комментарий больше 5 слов. Так алгоритм поймет, что видео было интересным и начнет снова выдавать его в рекомендациях. Давайте попробуем
сломать алгоритм вместе. Итак, в прошлом видео я обещал измерить уровень шума нашей платформы и говорил, что новый эффект в этом поможет. Будем считать, что шум ЦАПа заведомо ниже шума АЦП, а потому достаточно будет измерить шум АЦП. У нас есть все основания сделать такое предположение, так как даташиты обещают нам соотношение сигнал-шум 112 дБ для ЦАП против 99 дБ у АЦП. Можно было пытаться измерить шум при помощи звуковой карты, организовав программно-сквозной канал, но я выбрал гораздо более точный метод, не завязанный на собственные шумы звуковой карты, измерение уровня РМС шума и вычисление его отношения к РМС синусоидального сигнала с максимальным размахом в 32 бита. РМС — это среднее квадратичное значение. Измерить РМС шума довольно легко. Каждый сэмпл необходимо возводить в квадрат и накапливать в 64-битном аккумуляторе, а также инкрементировать счетчик сэмплов. Делим аккумулятор на счетчик сэмплов, берем квадратный корень от результата, и вот он наш РМС. Я измерял уровень шума в течение почти 200 секунд, начиная с 10 секунды, чтобы исключить переходные процессы на старте. По окончанию измерения программа записывает результат во флеш-память микроконтроллера, так что процесс измерения становится полностью автономным и не требует подключения программатора-отладчика к компьютеру. Каковы же результаты моих измерений? Я округлил их до десятых долей децибел, чтобы было проще сравнивать близкие значения. Соотношение сигнал-шум для прямого входа АЦП, предназначенного для гитар с активной электроникой, равно минус 88,3 дБ при питании от аккумулятора. Для входа с усилителем, для пассивной электроники, при коэффициенте усиления единица, минус 88,1 дБ при питании от аккумулятора. При питании от USB, минус 87,9 дБ. И при питании от внешнего блока питания, минус 84,3 дБ. При питании от аккумулятора и коэффициенте усиления 2,7, 4,7 и 6,5 соотношение сигнал-шум равно минус 77,7, минус 72,6 и минус 69,4 дБ соответственно. Я, честно говоря, ожидал более хороших результатов. Субъективно на слух шумов, как мне кажется, гораздо меньше. Но с объективными данными не поспоришь. Да и 88 дБ это все еще хороший результат для педали эффектов. Особенно в сравнении с тем же танком G. Кстати, о сравнении. Давайте его проведем. Тут-то нам и поможет эффект Хорус. Свойства нашего слуха таковы, что шум, прошедший через обработку резонансным фильтром с меняющейся частотой резонанса, мы слышим лучше, чем просто шум. Предлагаю послушать шум нашей педали с эффектом Хорус и шум танка G с таким же эффектом и уровнем громкости полезного сигнала. Как говорится, результат очевиден. Впрочем, есть еще над чем поработать. И я попробую еще уменьшить уровень шума нашей педали. Такой звук хоруса довольно привычен, и он немного приелся. И за последние 50 лет существования этого эффекта были придуманы несколько способов разнообразить этот эффект. В следующей серии мы с вами изучим эти способы, а также разберем и научимся применять, пожалуй, самый важный алгоритм цифровой обработки звука, без которого двигаться дальше будет просто невозможно. А пока сравните звучание обычного хоруса и одного из вариантов хорусов из следующей серии. Предположение, как был получен такой эффект, пишите в комментариях. И не забывайте подписываться и ставить лайки. Это мотивирует меня на создание новых видео. До новых встреч и новых эффектов!